Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу. Січас я Олена Кирик і рада вітати на стрімі. Роман Світан, полковник запасу збройних сил України, військовий для інструктор Романа Григоровича. Як завжди рада бачити і дякую, що долучилися. Бажаю всім здоров'я! Навзаєм, Романа Григоровичу. Я традиційно наших глядачів закликаю бути активними під час перегляду цього відео. Ми цінуємо всі ваші тематичні коментарі. Тож продовжуйте власне писати про те, що вас цікавить, озвучувати свої питання до Романа Григоровича. Обов'язково будемо їх розглядати. Так само підтримуйте це відео вподобайками, коментарями та поширеннями. І не забудьте підписатися на нашу youtube платформу 16.10 за киевским часом, 19 липня на календаре, и будем начинать ось из какой знаковой події. Искандер, Й летів бомбити Одеську область, збили ще у повітрі. Про це заявив речник військовоморських сил збройних сил України, не уточнив при цьому, чим саме збили Іскандер. Проте зараз дуже багато коментарів з'являється дописувачів з цього приводу, і деякі навіть висловлюють такі припущення, що можливо Одесу вже прикрили новими ЗРК Петріот. Якщо розглядати ось Цю подію, Романа Григоровича, чи можна вже знаєте, з таким стриманим оптимізмом говорити про те, що все ж таки наші міста стали більш захищеними від російських ракет? Балістичну ракету можна збити тільки противобалістичним ракетним комплексом. Ракета, який запущена з протибалісти. Никаким другим механизмом ее сбить нельзя. Но РЭП может ее от, отвернуть, допустим, от цели. То есть система радиоэлектронной борьбы, которая в режиме там, разных возможностей, но не уничтожить, то есть не сбить. А вот именно уничтожить ракету может только противоракета. Либо это ракета АСЦЕП-30 комплекса с МТ, либо это ПАК-3 с Патриота. Потому можно надеяться на то, что действительно либо... Полностью комплекс, либо часть комплекса, это тоже может быть. Там могло быть несколько пусковых установок, допустим, с системой обнаружения и локатором. Это так называемый блуждающий период. вот в таком режиме, он также мог отработать. Но будем надеяться на то, что действительно там полный комплекс развернут. В принципе, Одесса была одна из первых в очереди по получению такого рода, такого рода комплексов. И не просто надеемся, а вот уже можно уже и порадоваться за деситов, то, что и до них эта очередь дошла, ждут на, так сказать, в ожидании большие города, начиная с Харькова и заканчивая, наверное, Львовом, или, ну, со Львовом там тоже неплохо, в принципе, все. Ну, вдоль линии боевого соприкосновения у нас очень много такого рода городов, которые должны быть тоже прикрыты. Это и Николаев, и Херсон, и Запорожье, и Днепр, и Сумы, и Харьков, само собой. То есть есть потребность в этих комплексах. И я думаю, по мере захода, по мере обучения наших военнослужащих на этих комплексах, они будут принимать эти, то есть выполнять эти задачи. Продовжимо далі говорити про якраз позитивні для нас новини. Зокрема, на покровському напрямку українські військові збили російський бойовий літак. Су 25 Він намагався обстрілювати позиції підрозділів Сил оборони України. Ну і сьогодні інформаційні пабліки, ряд інформаційних пабліків і телеграм-каналів повідомляли про те, що в окупованому Луганську вранці пролунали сильні вибухи. Телеграм-канал Астра пише про те, що було. Чотири вибухи, і під удар могла потрапити ворожа база гелікоптерів. Ймовірно, також було атаковане Луганське вище військове авіаційне училище штурманів. Прокоментуйте, будь ласка, Роман Григорович, результати ось власне таких ударів. Аеродромне поле і самонахождіння в районі Лваша, це дійсно луганська вже. Бывшее... Ворошиловградское так называемое, авиационное училище штурманов, оно используется россиянами в, таком, в режиме Чернобаевки. То есть они туда перебрасывают войска, которые заходят из Ростова, то есть вот вход серьезный из России как раз вот проходит буквально недалеко от Лвауш, и, естественно, россияне используют это аэродромное поле и постройки самого училища бывшего, там рядом есть еще авиационный завод по ремонту узловых агрегатов. То есть все, все эти постройки используются россиянами как раз для расположения личного состава. Там есть механизмы прикрытия, то есть зенитно-ракетные комплексы иногда разворачиваются, и как только у нас есть подтверждение достаточного количества российских войск на этом пятачке, туда идут ракеты. Причем оно так в стороне от жилых построек. И в принципе заход ракет безопасен для мирных жителей. А россияне используют его как раз для расположения. Вот я думаю, какая это и есть. Это и была очередная атака. Мы несколько раз уже атаковали эту, эту точку. очередная атака, я думаю, в течение суток будет подтверждение по выполненной задаче после того, как будут расшифрованы средства объективного контроля. А удар по Су-25 с уничтожением, идет постоянные такие удары, но не всегда, конечно, уничтожаются российские сушки, хотя они в последнее время практически по головам ходят опять у наших ребят, особенно на Восточном фронте, и попадают под удары и ПЗРК, перенесных зенитно-ракетных комплексов, которые у нас сейчас уже в достаточном количестве появилось, и зенитно-ракетных комплексов, которые иногда там разворачиваются, перехватывают россиян в режиме э, ракетной засады. Какие найэффективнейшие способы борьбы с российскими сушками? Ну, смотря с какими сушками, то есть у россиян целый спектр СУ, то есть если это СУ-25, штурмовик, они в основном идут на предельно малых высотах, Оптимальный вариант их выщелкивать с помощью истребителей, то есть были бы в 16 у которых хороший локатор, который видят на фоне земли, то в принципе россия, российские бы штурмовики близко бы не подошли к, к линии боевого соприкосновения. Пока в 16 нет, такой, такой у нас опции пока еще нет. Уничтожать Су-25 штурмовики российские дозвуковые можно с двумя вариантами, либо переносными зенитно-ракетными комплексами ПЗРК, что очень успешно используется в последнее время и иглами и стингерами у нас до десятка есть разных видов ПЗРК, в основном европейские, плюс зенитно-ракетные комплексы и малой дальности в том числе. То есть тоже достаточное количество. Да то тот же Гепард может отминусовать сушку, если они зазевался летчик и проскочил несколько километров, подошел к зоні пораження того же гіпарда тому цілий комплекс міроприяті ну в основному це либо ПЗРК переносний который є у наших бригад або це зенітна Роман Григорович, хочу детальніше з вами обговорити знову тему ф 16 в розрізі заяви яку зробив голова фракції слуга народу давид арахамія в ефірі «Телемарафон». Він сказав, що партнери українські, наші західні партнери, анонсували передачу вдвічі більшої кількості винищувачів F-16, ніж підготували пілотів та інженерів для їхнього обслуговування. Що каже Арахамія? Цитата: зараз кількість обіцяних нам бортів вже вдвічі більша ніж кількість навчених пілотів і інженерів, які можуть це обслуговувати. Тобто, у нас зараз вузьке місце це вже не борти, а люди. Як вы прокомментируете? Это и соответствует действительности? И так, то как так могло статься? Ну, скорее всего, люди, которые сейчас управляют государством, они далеки от военной темы, напрочь далеки. Почему? Потому что если бы разбирались в подготовке, так летный состав готовили бы, а летный состав готовится годами причем если с нуля, так это года 4 только летного училища, а потом еще года 3-4 налета на боевом самолете, для того, чтобы получить там первый, второй класс, допуски к выполнению боевых задач. А реально так летчик становится таким летчиком с серьезным налетом сотни, сотни часов лет через 10. Потому, естественно, люди не понимали этого ну, по своей базисных, из-за отсутствия определенных базисных знаний, думали, что можно собрать, как вот сейчас они с помощью мобилизационного закона, с улиц собирают тех, кто не успел убежать от ЦК, и посадить их на самолет. Так это не работает. Это вот для всяких арахами и всех этих слух великих, это так не работает. И летчика надо готовить года, а то до десятка лет. И любого военнослужащего, любого спеца, который профессионал, его надо готовить годами. Нельзя за несколько дней или недель или месяцев подготовить человека к выполнять боевую задачу. Нельзя. Почему? Потому что это слишком сложная, слишком сложная задача. Во-первых, не все могут их выполнять. Воевать может один процент от населения. Один процент, то есть один из сотни может воевать, если взять всех. Один из тысячи может летать на разных типах самолетов, а один из 10 тысяч может летать на истребителе всего лишь. Это исходя из генетических и психологических данных. Ну так работает эволюция, по-другому это не, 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 происходит и нельзя, допустим, принятием закона собрать с улиц летчиков-истребителей с налетом 2000 часов. Его еще налетать надо, еще подготовить надо, ну и так далее и тому подобное. Потому что сказать о Рахаме, он просто не в теме этой подготовки, потому не знает, как правильно это все подавать. Если реально вот из реалий, так надо было конкретно говорить, что эта власть и предыдущие власти, в том числе все власти за 30 больше, чем 30 лет независимости Украины, палец о палец не стукнули для подготовки летного состава, не купили ни одного самолета, ни одного за более чем 30 лет независимости Украины развалили в 2004 году военно-воздушные силы, развалили их, у нас был вид войск военно-воздушные силы, их развалили, создали воздушные силы на базе ПВО, и сейчас у нас авиация, это род войск в составе вида ПВО, причем командует авиацией начальник авиации, начальник был я бы так вот сказал, вместо главнокомандующего ВВС у нас начальник авиации. То есть, естественно, такой подход к подготовке летного состава привел к тому, что сейчас большая проблема однозначно у Арахамии, как представителя власти. Сейчас большая проблема собрать с улицы. Не получится, их просто нет. А те, которые могли бы выполнять боевые задачи, допустим, летчики, которые в свое время еще до 2004 ушли, понимая, куда катятся военно-воздушные силы, так о них не знают в наших воздушных силах. Помните Игната? Не знает он летчиков. И он, и, естественно, Алищук, и все ПВОшники, потому что они не летчики, не летчиков не знают. Они не знают, что у нас два летных училища в Украине в свое время, Черниговская и Харьковская, готовила ежегодно каждое более чем 200 летчиков-истребителей. У нас каждый год выпуск был больше 400 летчиков-истребителей в Украине в свое время. Потом угробили это все, вопросов нет. Так опять же, вот кто у арахами, очередные арахами угробили за 30 лет. Сейчас есть эта возможность. Только летчики, те, которые могли бы выполнять эти боевые задачи, в эту команду не пойдут. Не пойдут под управление сухопутчика ПВОшника, не пойдут под командование арахами. Просто не пойдут, потому что летчиков очень довольно-таки серьезные возможности по анализу обстановки, естественно, по раскладке причинно-следственных связей, они прекрасно понимать, что эта команда не способна выполнять задачи, как раз связанные с, в полном объеме, связанные с авиацией. Вот и по потому и проблему у Арахами, что уже даже и самолеты дают, а летчиков нет. Менять надо не только в девочек в этом борделе в политическом не только кровати, а еще и мамку, наверное, и мамок пока, как, как, минимум, потому что весь бордель менять надо, есть большие проблемы. Роман Григорович, так а якщо мова йде про підготовку раз наших пилотов для виничувачів F-16, ті, кто проходив підготовку на західних базах, це перепідготовка уже шла? как раз для F-16, или подготовка с нуля. И вот, власне, вы просто озвучили часовий промежуток, за который можно подготовить летчика для е, э, Там две группы, ну, если так общее сказать. То есть есть группа, которая, несколько групп, которые переподготавливались, то есть летчики с достаточно большим багажом налета на, в основном на истребителях, на МиГ-29, на Су-27, они запустили режим переподготовки. То есть практически по курсу боевой подготовки переподготовка, там несколько этапов, это короткий курс так называемый. И есть молодые летчики, которые после окончания училища буквально сразу стали только на крыло, их запустили в длинную, в долгую они подготавливаются, но выход их будет через несколько лет. То есть это не, это не, быстрый, не быстрый этап. Вот сработали сразу по двум направлениям, но этого, конечно, недостаточно для того, чтобы посадить ледный состав на тех коней, на, я имею право так говорить, любя, естественно, самолеты, на тех коней, которые могли бы нам передать. То есть не только же в 16 -е. это и миражи, это и гриппены и те же. Почему гриппены пер... сейчас вопрос опять запускается, но почему их сразу отложили чуть в сторону? Да некому просто летать. Еще раз повторюсь, не соберешь с улицы, нельзя принять закон и взять, собрать с улицы летчиков. Там оказываются летчики, не валяются на дороге. Вот какая-то вот проблема такая, Скорее всего, арахами думали, что тут на каждом перекрестке летчиков горы, оказывается, совсем все не так просто. Даже летный состав, который ему мог бы летать, его также надо восстанавливать, это достаточное количество времени. То есть это целый процесс, в котором надо было жить и понимать его. А так как у наших политиков, которые пытаются руководить и пытаются руководить военными, в том числе. У них этих базовых знаний нет, они об этом, естественно, не знают. Потому попали в такую ситуацию, что летного состава нет, взять его негде, по крайней мере, так быстро просто невозможно. А самолеты есть, причем, исходя из того количества, которое уже в информационном потоке есть, так раза в два больше, наверное, самолетов, чем летчиков. Роман Григорович, традиційно, звичайно ж, поговоримо про ситуацію на фронті в розрізі останніх повідомлень. От, зокрема, речник оперативного стратегічного угруповання військ Хортиця Назар Волошина говорить про те, що покровський напрямок сьогодні лишається одним із найгарячіших однак, ворог дещо зменшив наступальні дії. Разом із тим, локаційні кадри показують, що за останні дні росіяни просунулися в Харківській області на Донбасі і на півдні України. Зокрема, щодо півдня було достатньо тривожні днями повідомлення від радника міського голови Маріуполя Петра Андрющенка. він в ефірі одного із телеканалів. Говорив про те, що ворог знову намагатиметься наступати на запорізькому напрямку, концентрується зараз в Запорізькій області. Він говорить про те, що зараз стягують росіяни війська з різних регіонів, знову Азовська, Донецька рухаються у бік Запорізької області вже не через Бердянськ або Приморськ. Найчастіше це напрямок Розівка Пологи, Токмак, тобто ближче до лінії фронту. Яка зараз в цілому ситуація складається, і от зокрема побоювання щодо півдня наскільки от ті, про які Андрюшенко говорить, вони реалістичні у Росіян був план согласно, в принципі стандартних виконання бойових задач, тобто попитатися прорвати фронт, обрушити наш фронт на востокі а в районі того же Очеретина, Курахова, ми видели ці потуги в районі часов'яра, даже на вот почали двигатися, хоча там до прорыва далеко. То есть у них была задача прорвать фронт, обрушить фронт, а дальше в прорыв бросить свежие резервы для того, чтобы выйти на оперативный простор и, в принципе, добежать до границы Донецкой области или в сторону Покровска, Доброполя, то есть под общую задачу освобождения от украинских войск Луганской и Донецкой области. Так как у них не сложилось из-за нашего противодействия серьезного, из-за того, что наши партнеры успели все-таки поставить там определенную часть техники, боеприпасов, прорыва фронта нигде не сложилось, не случилось у россиян. Естественно, мы отходим, но не даем прорвать фронт. Значит, резервы российские, которые должны были идти уже в прорыв и на оперативку, они остались незадействованными, а время идет заканчивается уже, можно сказать, лето уже заканчивается, уже середина экватора лета прошел, а летняя кампания закончится под конец августа, начало сентября, с началом дождей. Потому у, россия, у россиян такой проблема со временем, они будут использовать сейчас эти резервы, которые уже невозможно использовать в прорыве и на Донецком, на Восточном фронте, они могут их использовать на других участках фронта. И вот идет сейчас переброска вот этих резервов, переброска в том числе на запорожское направление. Это не только там под на или под Такмак, а и под тоже Старомайорское, под Временский выступ, так называемый, который в прошлом году срезали. То есть они будут пытаться выходить с юга на Покровск, понимая, что прорваться не могут с востока, будут пытаться прорваться с юга. И основная задача вот как раз от всех этих передвижений попытаться срезать выступ на такмак, который мы организовали в прошлом году, то есть работинский так называемый выступ из Орехова был пытаться его срезать так как это вклинение украинских войск для россиян, но очень опасно. Мы пошли, подошли уже ко второй линии обороны, тогда еще в прошлом году и общее направление на такмак им опасно. Почему? Потому что если дойдем до Токмака, то там, в принципе, армейская арта уже дальняя может доставать и до Мелитополя. А это пересечение российских путей снабжения с Крымом. После уничтожения Керченского моста, я думаю, мы дождемся когда-нибудь выполнения обещаний наших генералов ГУРа и службы безопасности об уничтожении этого моста. После этого останется один сухопутный перешеек, и россияне пытаются его сейчас, будут пытаться в ближайшее время, его сейчас как-то обезопасить, то есть срезав этот выступ. Я думаю, в ближайшее время как раз активизация боев в районе Работина возобновится. Поговоримо детальніше про Крим. І от зараз буду цитувати головне управління розвідки Міноборони України. Воно вчергове нагадує, що незаконне відвідування окупованого Криму небезпечне для здоров'я і життя. Пише гурмо, що курортний сезон у Криму зараз летить шкереберть. Росіяни масово скасовують тури, зокрема від організованих на червень цього року турів в окупованому Севастополі, відмовилися майже 80% росіян. Загальнокримський показник скасування вже заброньованих потілок минулому місяці склав понад третину. Тобто, вже починають відчувати росіяни, що Крим стає небезпечним, попри те, що тамтешня так звана влада вона не закривала курортний сезон. Я бы посоветовал еще гуру добавлять к, этому, к этой информации некоторые установки международного права. В 1949 году были приняты довольно-таки серьезные конвенции по обращению с гражданским населением при ведении боевых действий. Так вот, гражданское население является любым, то есть гражданским населением считается любое, гражданское лицо, кроме граждан государства-агрессора. Потому по, по конвенциям 49 -го года все россияне с российскими паспортами, находящиеся на украинской территории, не являются гражданским населением. И потому, исходя из этого, выполнение боевых задач нашими войсками будет не учитывать их как гражданское население. Вот если бы вот так подавали россиянам информацию, а ее надо подавать конкретно, что любой россиянин с российским паспортом, который попал под обстрел, допустим, где-нибудь на, на пляже, где угодно, так здесь даже нет военного воинского преступления. То есть они должны, в принципе, погибнуть на нашей территории, почему больше они не должны там находиться? То есть граждане, еще раз повторяюсь, с российскими паспортами, находящиеся на оккупированных территориях Украины, не являются гражданскими лицами. И они могут попасть под уничтожение. Потому ГУР как-то так лайтово это все показывает. А зачем? Что, что тут лайтить, в конце концов? Достаньте эти конвенции и покажите каждому россияну на лоб гвоздем их прибейте, чтобы они друг у друга их читали те, которые пытаются как-то на украинскую территорию, на оккупированную территорию попасть. Лет на 100 вам заказан вход на украинскую территорию, на оккупированную, не оккупированную, когда-то оккупированную мы деоккупируем, то есть лет на сто забудьте вообще на Украину как место своего, своей дислокации. Туда, за Урал, куда-то ближе к Китаю, Сіверної Корії, он туди, на моря, можна їсть, пусть холодний, то іноді там тепло, якщо подогрієтесь, там ядерних боєголовок вистачає у кінчини. Роман Григорович, дуже дякую вам за цікавий огляд головних тем дня сьогоднішнього і цього тижня загалом, і за те, що знаходите часто можливість своїми важливими роздумами ділитися з нашими глядачами. Бережіть себе, і до наступної зустрічі традиційно у вівторок. Дякую. До сідання.